Приветствуем вас на своем канале. Сегодня мы хотим познакомить вас с рецептом для борьбы с заболеваниями верхних дыхательных путей и в частности с кашлем и бронхитом на основе зеленых шишек сосны и пчелиного забруса. Сосна обладает противовоспалительным, общеукрепляющим, дезинфицирующим, сосудорасширяющим и кровоочистительным действием. Противопоказаниями являются беременность, гепатит, заболевания почек. Заготовить шишки можно в конце мая-начале июня. Их необходимо мелко нарезать, а затем, укладывая слоями, засыпать их 1 килограммом сахара. Шишки должны выпустить много сока, а сахар должен полностью растаять. Затем все необходимо тщательно перемешать и разложить по литровым банкам. Все нужно закрыть с помощью полиэтиленовых крышек и поставить в морозильную камеру. Забрус также имеет прекрасные бактерицидные и противовоспалительные свойства. Лечебные свойства забруса позволяют быстро избавиться от кашля и ускорить выздоровление при бронхите и пневмонии. Его можно приобрести у пчеловодов. При проявлении первых признаков кашля рекомендуется взять 1 столовую ложку средства из шишек и залить его 1 стаканом кипятка. Полученную смесь необходимо хорошо настоять. Затем нужно тщательно рассосать половину чайной ложки забруса и выплюнуть эту порцию. Уже следующую порцию нужно проглотить, запивая полученным настоем из шишек сосны. Рекомендуется проводить эту процедуру на ночь. Утром же ее необходимо повторить. После проведения этих процедур вы можете быть уверены, что кашель исчезнет очень быстро. Итак, сочетание сосновых шишек и забруса значительно усиливает лечебные свойства обоих продуктов. Помимо этого полезно также жевать забрус и отдельно, ведь в результате происходит выделение особых эфирных масел. При вдохе они попадают прямо в бронхи и легкие, тем самым оказывая лечебное действие. Жевать этот продукт необходимо на протяжении нескольких минут каждый час. В результате очаг воспаления в дыхательных путях и горле быстро и безопасно снимается. Кроме того, восковые шарики разрешается растворять в теплом чае. Также для лечения кашля можно запить забрус теплым молоком. На этом у нас все. Ставьте лайк, подписывайтесь и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новое полезное видео.